Наконец-то скрип на ЧБД. Капец. Я очень долго ждал. Мияги и Энди бы там подвалил. А зовут как вот скриптонита? А я знаю. Адель. Сука, урод, блядь. Это только Сергеич слушает, да, наверное? Кто такой Сергей? Что за хуйня? Я все понимаю. Скрип не в курсе, кто это. Изначально у Ельцина же спиздил, получается. Чё, бля, смотри. Теперь мой каждый день. Илюха рэпер тоже. Нет, пожалуйста, нет. Да. Ну ладно, Чё? пожалуйста. Короче, Илюха раньше увлекался рэпом, и на каком-то выпуске он даже поставил свой трек, короче, йоу-йоу, но сам с него постоянно кринжовал. И сейчас, прикиньте, сидит скриптонит, и, типа, сейчас посмотрим на его реакцию. Ну ладно. Он умирает от кринжа. Илюха. Тебе было так... Пригрей меня и пизду. Стало будто 3 тонн. Будь со мной гол. Так, все. 500 звезд, всего 500 звезд. Сука, всем стоять! Всего 500 звезд.